ставьте лайк, то подпишитесь на канал, если вам подобается мой контент. Я сейчас с парнем из Львова общался, солдат. Угу. Блин, я не знаю, вот как-то очень достойный человек, друг мой. Я считаю, мы враги, окей, базара нет. Ну, надо уважать друг друга. Ой. Слушайте, на самом деле люди вправе сами себе решать, как реагировать на другую сторону. я знаю, что большинство украинцев воспринимает россиян как и у них реакция на россиян такая же, как была реакция у наших про ну, мне и про бабушки и про дедушки во время Второй мировой войны. Это нормально, когда люди, защищаясь, имеют какие-то там эмоции или возможность выйти и эти эмоции показать. Ну, я думаю, это неправильно, друг мой. Ну, я, не знаю, за что, Мы... я не знаю, за что россиян уважать, за то, что они Друг мой, врага надо уважать. Так, Если мы перестанем уважать своих врагов, мы скатимся до зверей. Врага уважают лишь на поле боя. Там э, есть так, такой метод уважать врага. Потому что в любой момент или ты можешь кого-то взять в и тебе да. его нужно взять да. в или тебя могут взять. Да. А люди вот повседневной... Об этом уважении мы с парнем из и говорили. А люди о повседневной Достойный жизни, человек. они имеют в право выражать все свои эмоции. У них нету какого-то уважения. У меня нет уважения к России. Я не воюю, хотя я родом из, Россе, из России, да. Но у меня нет уважения за то, что они <бабль prizzi> <память. плодить> ну То есть пытаются их оставить там без электричества и так далее. За что уважать? Ну, друг мой, ну, это политика. Штука очень скользкая и интересная. Здесь есть и ваша правда, есть и наша правда. Смотри, смотрите, политика и история в каждой стране Можно есть ты. своя, то есть есть своя правда везде, но главное, чтобы чья-то правда не выводила войска и не отправляла их нападать на другое государство. Друг мой, ты хорошо знаешь человека и его историю? Он, по-моему, кроме этого ничем не занимается правда в политике и в истории есть в каждом государстве своя. То есть свои герои и свои враги. Вот там в Украине, России, Польше, Белоруссии, Литве, Латвии, Франции есть свои герои и свои враги. Для поляков, например, Бандара враг, для украинцев герой. Для поляков Пивсудский герой, для там, он враг. Для украинцев там, Ленин, Сталин это враги, для россиян они герои. Вот, поэтому правда есть у каждого своя, но она не должна выходить за границы своего же государства. Как только она начинает выходить, но начинает она всегда выходит за границы друг мой. В этом и весь прикол. Пока есть нет у народов друг к другу, пока нет уважения, пока нет этого понимания на бытовом уровне, с этого все и вырастает. Почему-то всегда недооценивают бытовой национализм. А из этого и произрастают огромные войны, потому что из этих бытовых помещений вырастают будущие лидеры. Из-за вот этих вот семейных разговорчиков, когда мы на кухне, дико не... Соглашусь с вами. Из этого вырастают люди, которые завтра становятся политиками и принимают решения. 8 лет. Когда, все это. Когда 8 лет рассказывает о том, что Украина плохая, что она была... Что ущерб русскоязычное население что нужно Вдруг идти освобождать в, Украине тоже 8 лет лишь в этом обратно. случае начинается агрессия вот да. и вот эта агрессия за 8 лет переходит в физические делает россия сейчас когда убивает украинцев то есть до 2014 года я, в России, я в России, из России приехал в 2005 году и еще видел множество ребят, которые приезжали на Донбасс из России, потому что у них здесь родственники. Я к ним нормально относился. Начиная с 2014 года, когда мой город был под российской оккупацией 3 месяца, у меня мнение изменилось лишь к власти. Не к российскому народу, а к власти. С 2022 года уже изменилось к российскому народу. Это же не может продолжаться тысячу лет, то есть вы будете тысячу лет нас убивать. Вот, они будут уважать россиян. Нет, это так не происходит. Есть вот эта красная линия, которая, ну, все-таки, она где-то там и прерывается. Тогда добро пожаловать в Третью мировую. Судя по тому, что люди говорят и как они на все смотрят, скоро все будем в окопах. Против всех, как всегда. Все в окопах точно не будут, потому что, во-первых... Для политиков главное сохранить государство и сохранить экономику. Экономика это деньги. Существование государства это. Э, господи, власть. как наивны те люди, которые всю историю человечества считают, что люди друг с другом воевать так не будут. Мне были интересны люди, которые после этой, господи, первой мировой войны, когда пошли танки, когда изобрели пулемет и они увидели, насколько страшно есть оружие, что оно может вот так. Людей, люди подумали, что больше не будет никогда войн, потому что есть такое страшное оружие. Поверь, будет. И атомные... Будем обязательно. Потому что это человек. Мы с тобой люди, дорогой. Если изучить хорошо нашу историю и психологию, то ты поймешь, что это неизбежно. Потому что не было человека, который родился, прожил жизнь и войны не видел. Не было такого никогда и никогда такого не будет. Так войну мы В уже... ближайшем обозримых столетиях уж точно. Войну мы уже увидели. Это не Нет, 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 да. Мы пока семечки видели. Мы увидим с тобой, мама, не горюй. То, что Российская Федерация превращает города в П. это и называется война. Не какая там специальная война ну, и так далее. Это война, это война. Войну говорят, уже... Войну уже люди увидели. А вот последствия это как раз таки тот самый, который другие народы, э, ну сеют в российскую сторону, в российский народ, потому что российский народ не в, не в состоянии что-то изменить, в связи с этим, чего будет такая реакция. ну это же не один год война, не два года эта война уже идет, не это же не да, один да. человек погибший. вот российский народ сидит молчит, не ну ладно, как сидит молчит. вместо того, чтобы выйти сказать, что нам эта война не нужна, выходят там ваши женушки. И кричать, верните нам мужа или отца, потому что его не демобилизируют. Так его никогда а, от не вернут. у вас, я вернули. смотрю, миллионные толпы урады, которые кричат, давайте это остановим. Я тоже это не наблюдаю. А нам что, отдать вам все, все свои семьи? Все, всю свою землю? Историю, свою культуру, традицию, людей вам отдать? Друг мой, ну ты же понимаешь политику. Ну, ты вот понимаешь, насколько Украина повернула все на запад, послав Россию. Ну это был перебор. Это не перебор. Думал, это, это решение украинцев. И вот здесь ты прав. Ай, друг мой, как ты наивен. Украина Российской империи. Российская федерация без Украины не может. Но Украина без России может. И вследствие чего россияне сейчас и отвечают за действия своей власти. И когда ты мне задаешь вопрос, что, ну вот смотришь, нужно там по-человечески относиться там и так далее. Ты сам сейчас говоришь. Почему украинцы к вам нормально к ней относятся? Ты сам сейчас признаешь тот факт, что ну, выбор украинцев... Не, смотри, твои слова. Выбор украинцев ничего не значит для россиян. Это твои слова. Из-за этого мы вас... Его... Не в этом контексте. Друг. Ты, сказал, что... немножко. Ты сказал, что Россию послали повернулись в сторону Европы. Это да. решение украинского да. народа. Это не произошло в 2014 году. Это все время... Нельзя вот. а так. Просто... Друг мой. Вот, украинскому смотри. народу этого было делать нельзя. Вот теперь слишком вот... Слишком братский народ. Вот такая вот и реакция. Вот это слишком братский народ в 2014 году начал вы. И что теперь вы за нее и отвечаете. Э -э как бы вот, друг мой, ну немножко посмотри выше на все это. Это война экономик, война торговых путей. Очень серьезные торговые пути и маршруты были выстроены с Украины. Черечу серьезные. Продовольственные, сельскохозяйственные, промышленные и прочие. Украина в один момент сказала, ребята, мы с вами не хотим, европейские рынки нам более интересны. Нет, такого Давайте. не Давайте И так... начали рубить эти каналы, друг мой. Такого не Но... было. В 2014 году, в 2013-2014 году между Украиной... Майдан, друг так, мой, он этим смотри, занимался. Я ж не про Майдан говорил. Сверх власть я говорю, Я говорю тебе сейчас по поводу экономики. В 2013-2014 году, ладно, в году Путин с Януковичем пять раз встречались. А в 2014 году представители Российской Федерации, которые вообще не имели никакого отношения к тому, что делает Украина, но все-таки Украина согласилась, сделали между Украиной и Европейским Союзом и Российской Федерацией 16 встреч где 16 раз показывали Российской Федерации, что если Украина вступает в Европейский Союз, качество продукции берет новый уровень, потому что новые стандарты, Российская Федерация, которая закупает эту продукцию, или если Российская Федерация продает какую-то продукцию, она будет получать взамен продукцию, которая намного выше тех стандартов, которые... Как Федерации. 16 раз. Были переговоры. 16 раз рассказывали россиянам, что изменяется. Российская Федерация от этого ничего не теряла. Плюс дополнительно, плюс дополнительно, дополнительно Российская Федерация имела возможность выхода на Европейский рынок. Но так как Российская Федерация не договороспособное государство, получилось, что получилось. И твое утверждение, что Украина послала... В 13-14 году российскую стороны это полнейшая враг, потому что есть вот бежущее количество мир, договоренностей. мир Состоит не из равноправных партнеров. Забудь про это Америка, не ваш равноправный партнер, как и Европа. Не а состоит из гегемонов твой и вброс. Твой вброс о том, что Украина послала Россию в 13-14 году. Это вброс, а не факт. Это факт. Это вброс. Из-за которого и началась Расскажи война. Расскажи мне, когда встречались 16 раз представители Украины, Российской Федерации и Европейского Союза, о чем они общались? Явно не о том, что будет продукция лучше и мы сможем mm -hmm. ею торговать. А зачем Разговаривали делаешь? о том, что есть торговые пути, есть сателлиты у определенной империи, и эти сателлиты должны оставаться Нет. у этой империи после развала Нет. Советского Союза. Нет. Но Европа сказала: идите. Мы всех ваших сателлитов проведем революции, заберем их себе. Если и они бы будут Европейский Союз вас послал... Наша... Никто бы с вами не встречался. А инициатива проводить переговоры между Украиной, Россией и Европейским Союзом ⁇ это инициатива Европейского Союза. Они обратились к Украине с просьбой провести переговоры с Россией, чтобы не было никаких конфликтов. Но что Украина сказала, вопросов нету, давайте. Были переговоры 16 раз в течение одного года, лишь 14-го года. И 16 раз вам показывали одну и ту же самую статистику, одну и ту же самую информацию о том, что и как будет происходить, что Россия не, не теряет, а получает больше. Но теряет. Здесь, здесь, проблема тепло, была, здесь, про горы, здесь проблема была. Здесь проблема была как раз таки в том, что Российская Федерация побоялась потерять э, геополитическое влияние над Украиной. Именно. А мир все. И является, друг мой, в первую очередь геополитика. Теперь Европы россияне этим отвечают. Этим Отвечаю. Теперь россияне отвечают вот, за Подожди, то, что друг. они сделали. Подожди, давай по-другому. В парадигме твоей логики пойдем. В да, парадигме да. твоей логики. Да. А зачем Европа полезла в этот... Чтобы в Украине вкусные баклажаны росли, скажи. Украина, а? начиная еще с 92 -го года, если ты не знаешь, начала подписывать с Европейским Союзом различные документы о том, чтобы интегрироваться в, чем это в европейский, огромные ошибки европейский а зачем Союз. Европе? Не задумайся, Европе. зачем Европе? Украина. Украина. Ты реально веришь, что Украинцы хотели. Вот. Литва, Латвия, Ай, Эстония Страны Балтии, это маленькие страны, которые не имеют большущего количества продукции. И то, что их взяли в Европейский Союз, это лишь был убыток для Европейского Союза. А также убыток для стран Балтии, потому что та продукция, за которую они получали больше всего денег, это консервы и так далее. Ры, она, потеряла, рынки влияния, она потеряла свою рынки стоимость. Влияния. Но все-таки их взяли, Если потому что люди были готовы к тому, чтобы вступить в Европейский Союз. То же самое и с Украиной. В Украине есть аграрий. Вот, Украина есть свои ресурсы. И Украина Именно? может быть очень хорошим конкурентом в Европейском Союзе, что нужно как в Украине, так и Европейскому Союзу. И если бы не было вот этой России, мы бы уже давным-давно были в Европейском Союзе. Друг мой, бакланы а внизу, а наверху это военные базы. А теперь, базы, когда ты флот, задаешь Крым. мне вопрос вот по поводу того, почему вы так к нам относитесь, ты сам на этот вопрос и отвечаешь. Вы боялись потерять Украину и решили начать войну. Вот, поэтому вы будете за это отвечать. Логично, друг мой. Так вы за это и как будете я отвечать. Сотни войн, как я развязывала рассказывала, сотни Не будет никакого войны. Ув людям, которые не дают украинцам возможности дальше процветать, дальше развиваться, двигаться вперед. Ты что? действительно живешь в таком розовом мире? Ты действительно? Реально? Ты И действительно... Тебе кажется, что Европа говорит: "Блин, подождите, в Украине вкусные баклажаны, они хотят нам продавать баклажаны". Русские, украинцы, давайте подумаем, как сделать так, чтобы Украина свободно нам продавала баклажаны. Ты действительно думаю, ты не думаешь, так? что украинцы шли туда, чтобы продавать какую-то продукцию? Не не Но украинцы в это Мнение украинцев это повышение как раз таки социалки на территории Украины и уменьшение коррупции. То, чего Но нету, в тени Российской империи то, этого чего делать нельзя, ребята. Нету, и вы за это сейчас платите не будет, и будет, то, то, чего нету, никогда не будет в федерации. Потому что там все государственные ресурсы принадлежат окружению Путина. Коррупция самая большущая... Федеративному всем... центру. Это принцип федерации. Самая большущая коррупция во всем мире. Все свечу. Нам Россия не нужна которая, помимо того, что тянет свой народ туда на еще и пытается потянуть другие государства. Поймите это вы, вам нужно понять это. Вы никому не вы нужны лишь в своей власти. Потому что главная цель Ивана, который родился в России, родиться. Пойти работать за 30 тысяч рублей на Газпром, чтобы олигархи зарабатывали деньги, продавая газ в стороны Европейского Союза, но ни в коем случае не газофицировать Российскую Федерацию. После чего отправить его на войну, и чтобы он. Вот этих пять пунктов это главная цель рождения россиянина. Все. А хочешь несколько пунктов про рождение украинца в данный момент? Украинец должен родиться. Да. Пойти за европейские ценности. Ага. Украина должна вся и. Ради того, чтобы ослабить Российскую Федерацию на каких-то там 15-20%, которые, в принципе, Российская Федерация нагонит, но Европа готова готова за счет уни... целой народности притормозить развитие России на 10-15 процентов. Они готовы на это уже вот этот у... Российской Федерации он нигде уже давным-давно не работал. Это логика, другая, ну, украинцы, логика. украинцы сейчас у. Украинцы не, Спасибо, воюют, украинцы не воюют за Европейский Союз, они защищают свое государство. Не Европейский Ой, не Европейский Союз ввел войска в 2014 году в Украине, а только Российская Федерация. Это не Европейский Союз сделал российский народ нищим, а только их правительство. И, ага, это, не, и руки, это не правильно? Европейский Союз отдает китайцам российские земли, а только ваш правитель, который каждые пять лет... Чуть-чуть по чуть-чуть отдает. В сети чего на этот нарратив никогда не работал, он не смотри, будет друг, работать. Окей, давай все в сторону и все вот эти твои... ценности. Все вот ценности эти свои попытки вот, эти, вот этих ценностей свести к тому, что украинцы погибли за европейские ценности это глупость, потому что никто не пок... а, пока не пришла Россия. За что вы сейчас решаем ум... свой народ и свою страну европейским оружием и деньгами. И американским, и своим лично, и другим. Все союзники, которые нам помогают, они делают это с целью, чтобы украинцы не Которая нарушила границы. На 10% процентов. сократится их мощь и остановится их развитие. Сука. Ради этого вы на, на ваша, похороните. раз... Вас, ваша страна, она не развивается. То есть, ты типа, ты путаешь понятия. Ты, наверное, берешь под внимание пятую экономику мира, и, э, ты в каком году уехал? В шестом? Ты сейчас говоришь о развитии... Ты не представляешь, как тут Ты говоришь вокруг. о развитии Российской Федерации, но ты путаешь понятия. Пятая экономика мира – это не то, как живут россияне внутри государства. Потому что я тебе приведу маленький пример... Это Вы занимаете идея, тут другие Федерация это занимает, страна для народа, Федерация это страна для страны, это народ, занимает для страны. пятая страна. Первое место по всех ресурсах в мире. Пятая экономика в мире. Но только есть одна проблема. Что вот уровень жизни на 60 месте. Среди всех стран мира. А соседнее государство Норвегия. Которая не входит в топ 10 экономик мира. Вот, она что делает? Она добывая нефть. Отдает дивиденды своему населению. И занимает второе место по уровню жизни. И когда Иван... 25 тысяч рублей и понимаешь, что у него пенсия сейчас средняя. 24 тысячи рублей по всей Российской Федерации. Норвежцы в это же самое время получают 250 тысяч рублей. Средней пенсии. Не путай понятия «разви развитая Россия. У вас развита лишь Москва и все. Друг мой, вы реально до последнего будете воевать? Мы воюем до последнего России. У нас в Украине, да. Ты Мне ж... кажется, просто Европа воюет до последнего Украины. Не понимаешь, наверное. Федерация, самая большущая федерация во всем мире. Эту всю территорию нужно защищать. Везде. Страны НАТО, Украина, Китай, Казахстан и другие страны. Это нужно защищать. Нужно да защищать. Нужно защищать также внутренний правопорядок. Поэтому эта война до последнего раз... Россия... в Украине. Ваш фью... Ты понимаешь, что чисто статистически это невозможно, нас три раза больше. Чего Давай, давай, задаю тебе вопрос: сколько у вас несовершеннолетних? Население. Сколько у вас несовершеннолетних? Общее население 147. Нет, сколько людей, детей, которые не достигли 18 лет? Какая разница, если брать из 147 Сколько у вас людей, которых не призовут? Сколько у вас? Сколько у вас госслужащих? Сколько убежит? Сколько людей, которые болеют? Сколько же, сколько и 2 миллиона 500 тысяч, это вся ваша армия, которую вы можете мобилизировать. Ты в это ну, А ну подсчитай мне сейчас, назови мне статистику. Ну что? О, Господи. Так назови. 147 миллионной нации. Да? Какой еще нации? И 147 миллионов, где ты их взял? 147 миллионов населения России. Где Федерации. ты их взял? Очень много народностей. Где другой. ты взял этих 147 миллионов? Перепись населения. Ты веришь статистике? Ну, может, у тебя какая своя какая-то перепись ты какая действительно, Ты, насоса, ты действительно возможно? думаешь, что где-то там в Якутии все бегали по барахтам и искали Якутов, чтобы они вписали что-то? Что ты не Какие 147 миллионов? То есть украинцев больше, чем русских. Задаю вопрос: где ты эту статистику взял? из официальных источников. Ты думаешь, так, знаете, действительно якутов искали там по полях, по болотах и давали им листочек? Ну, друг мой, если так смотреть, то тогда брехня вообще все. Но Я с по тобой хорошему. полностью согласен. И не нужно... Значит, не нужно нести... Есть, на, на, твой, на твой глаз украинцев больше Расскажи не русских. Расскажи мне, какой понимаешь? у вас потенциал? Давай, какой у вас потенциал военный в человеческом друг ресурсе? Мой. Это Россия. Потенциал знаешь какой? какой? 50 стран вас снабжает оружием, какой а русские потенциал все Вот какой потенциал. Какая у вас 50 армия? Стран... Какая вот у вас армия? задаю вопрос. Которая вас раз... Армия, Вместе ну, количество... ты не знаешь, оружие. Какая армия? Ты не знаешь ничего о своем государстве. Друг, армия побеждает. Нет, ничего, ничего не, не, не знает. Знаешь я знаю одно. Она побеждает. Смотри. Одна маленькая Украина воюет против 83 субъектов Российской Федерации. Это не маленькая Украина. Не имея, это не 83 не имея субъекта Российской своего Федерации. флота, смотри, не имея своего флота, не имея достаточного количества вооружения, боеприпасов, людей для войны, не имея какой-то дополнительной армии, которая готова... 50 стран претить. мира качает это, вас оружие Это маленькая два года. вот такая вот Украина сумела отбить Киевскую область, Черниговскую, Сумскую область. Сумела отбить Харьковскую область и спустя два года снова ее отбивает. Сумела освободить 350-тысячный город Херсон. Без разрушений зайти в город, который не был разрушен. И вот эта маленькая Украина, вот, Поэтому сейчас европейцы говорят, что надо защищать вот границы Украины. Надо, а вот это их много. Российского... Много надо большущая российская... Поэтому большущая российская федерация стоит... У вас поэтому женщин призывают, потому вот что население... Больш... Российская федерация Стоит в Донецкой области возле Часового Яра. Маленький городок, где Россия третий год пытается взять один дом, чтобы хотя бы закрепиться. Но каком величии, Это война о каком ты величии говоришь? Какая Россия? Это маленькая вот такая вот бульбашка, которую я вот так вот сделал, и она лопнула. Только что-то не лопается. Лопается. Как... Как... не лопается. Смотри, не Смотри, как живет. Вы были в Херсоне? Экономика растет. Российская армия... Слушай, а что там с Газпромом случилось? Не представляешь, друг, тебя здесь нет. Что Мы случилось с Газпромом? Лучше. За Что? эти два года зарплата выросли. Что росли. случилось Реально с Газпромом? Стали жить намного лучше. Что случилось с Газпромом? Торгует с Китаем, на чем свет стоял. А -а -а. Рекорды мировые бьют. Мировые По рекорды. То есть По ваш... ваш Смотри, упала поставки, упали, но а -а -а. выручка выросла. Ага, -а -а. то есть, получается, Газпром в первые за последние 25 лет. Ушел в убытки. Показал Да, было. Сколько миллиардов рублей? Было, было. 697 миллиардов рублей. Вот. Сейчас с китайцами трубу добью и все, базара нет. Что ты несешь? Российская Федерация потеряла на самому, самого главного своего союзника, Европейского Союза, 56% экспорта газа. А в Китае они в Китае нарастили лишь 6% за 3 года. Что ты, ещё, сейчас договариваются ты мне сейчас Что ты мне несешь здесь сейчас? <с> а, подожди, договорились, да, Путь -ка ваш ездил в Китай, а китайцы сказали, газ нам нужен по той цене, которая в России. Они по той цене. Которые вы реально вы... думаете, что вы что-то можете. Еще раз продолжим газ, не прыгай семена на тему. Ты же говоришь, все растет. Вот ты мне говоришь с китайцами О. договорились. Не договорились да. вы с китайцами, не ври. После, того, после того, как Путин приехал в Китай в и получил информацию о том, что китайцы хотят газ за ту цену, которую получают россияне с субсидиями. Они за ту цену, они за ту ту цену которую продают в Европейский Союз, Россия сразу проков... проглотнула и села на бу... Потом не ври. 56% Потеряли экспорта газа или 6 хорошо. Давай, <с если <с ты <с об этом говоришь, что от Украины продолжим. осталось? Ты знаешь, что тебе оружие Европа не дарит, продолжим. она никогда никуда не дарила. Вам продолжим. за это все придется завтра платить. Продолжим процветающую Россию. Ты говоришь, цены. В России. Ты знаешь, что кричит Америка: Продолж... Украина, собирай налоги, продолжим долги надо возвращать. Сейчас с тобой тему. Они вас разденут, друг мой. Российских... Да, Все хорошо, я понял. Цены на, на... что? Русский царь был. Тебя выросли цены э, зарплаты. Давай проверим. Назови мне профессию, на в которой выросли очень сильно э, зарплаты. Ты на... строительство. Строительство. Давай посмотрим, какой город. Ты. Давай. Честно. Мы не такого. Говори в каком городе? Я в Москве. Зарплата строителя в Москве рост, рост зарплаты. Рост зарплаты строителя в Москве. Так, давай посмотрим. Э, так, за месяц заработная плата изменилась на со 100 2421 Ох, года... прикинь! Тише, тише, тише. За месяц заработная плата изменилась с 102 421 рубля до 102 225 рублей. Она упала на почти 200 рублей твоя зарплата. В Москве на третьем. Она не упала, она растет. Что там, ты мне несешь? Я вот, вот открыл, почитал. Что ты несешь? Я не знаю, что ты там А ну, а ну скажи я мне, где работы. прочесть? Давай я посмотрю. А, вот смотри. Давай посмотрим. Так. Так, смотрим. И берем Москву. У нас зп по всем практически да. секторам растут. Да, да. Довольно таки серьезными темпами. А, друг, тут ты должен чуть-чуть да. экономику понимать. Чтобы понимать, что борьба с ней. Ключевая ставка. Пойми, зарплата в стране это не то, когда когда плохо. Ее градация зависит от других факторов. С учетом высокого спроса и достаточно низкого предложения со стороны соискателей заработной платы на год продолжили расти. А что случилось, не пойму. Они, давай по поводу экономики поговорим. На 23% выросла зарплата. А что, же, а что у вас за э, упадок такой? Из-за чего растет цена? <laughs> цена растет из-за упадка, да? Задаешь себе вопрос, из-за чего выросла цена? Я все только что статистику прочитал. В государственных СМИ я новость. А ну, давай, экономик. Ты мне раз только что говорил, что нужно... Э Сокращаем мигрантов. Идет сокращение. Мигрантов стало меньше, зарплаты стали расти. Привет. То есть вы сокращаете... многим секторам. То есть вы сокращаете население Российской Федерации, пытаясь стимулировать рост зарплат. Нет. Нет. Сокращаем миграцию и пытаемся увеличить рост зарплат местного населения. Чтобы местные шли на стройку и местные занимались... То есть вы стимулируете рост зарплаты из-за того, что у вас не хватает работников. Силы. Вот здесь ты прав. Поэтому не неси о том, что у вас Ура. все раз... Что? Да, у нас все... Сделал вброс, что все замечательно. Мне интересно, какая зарплата среднего ты строителя в Украине. Ну сделал... давай-ка глянем, какая зарплата... Ты не виляй. Переключимся настолько сильно хотим показать величие Российской Федерации, вот, что у нас все растет скрывая, ну те факты